Всем доброго времени суток. Итак, сегодня будем сажать с вами и смотреть пион, корень пиона с фикс прайса. Как вы видите, цена 300 рублей. Вот такой вот, по идее, он должен быть красивый. Стояла я там, выбирала, вот нашла живой корень, так что надеюсь, все нормально. Приготовила вот такой вот старый горшочек, пока что, чтобы его прорастить чисто корень. Я думаю, будет достаточно. Вот. Ну что, откроем, посмотрим. Этикетку я оставлю потом в горшочек, к горшочку прикреплю, чтобы не забыть, что это такое. Смотрим. Думаю, прям на стол это высыплю, потом все уберу. Да. Земля, конечно, прям видно, что сухая. Так, ну вот и корешок. Вот так вот он выглядит. Да, я так понимаю. Честно, пионы я никогда не выращивала, поэтому не знаю, нормально ли он выглядит, или он все-таки больной. Но в любом случае я его буду пытаться вырастить, вот так как тут почки, все вот живое. Так, интересно, как его сажать. Вот так получается, чтобы вот это все. Почек, в принципе, немало. Мне прям нравится.